a sposobach развития нашей души, нашего разума. Как развить своего разума. Иисус, наверное, 1:8. Заметьте себе, что здесь говорится о том, чтобы слово не отходило. Первый путь. Это что надо постоянно заниматься словом. Если ты хочешь стать проповедником, слово будет не должно отходить из уст и из глаз твоих. Но если ты хочешь стать врачом или в какое-то направление, надо также, чтобы слово, направление этой профессии, чтобы никогда из глаз твоих не отходила книга. Допустим, ты хочешь бизнесменом стать. Каждую неделю ты должен иметь другую книгу. Каждый день ты должен знать, какой книгой ты занимаешься. Новые знания. Постоянно. Ты не можешь говорить, что я закончил институт, магистратуру по медицине. И если ты перестанешь заниматься как медицин, как врач, ты мог бы быть лучшим врачом 10 лет тому назад. Но если ты не занимался после этого, ты уже никуда не годен сейчас. Это тот же самый принцип везде. Не должна отходить из твой глаз. Эта книга не должна, если ты будешь успешным в любом направлении жизни, ты должен постоянно заниматься этим занятием. И, конечно, Словом Божьим. Таким образом, ты не просто развиваешь свою профессию, ты развиваешь свою душу, ты развиваешь свой разум. Второе, что нужно делать. Но поучайся в ней день и ночь, дабы в точности исполнять все. Знание, приобретенное без исполнения, надмевает. Но знание, приобретенное и которое исполняется, является мудрость. Так что быть мудрым – это не только приобрести знание. Приобрести знание без исполнения – это надмение. Но приобрести знание и исполнение знания – это как многие знают. Мы выходим в церковь, все слушаем, конспектируем и никогда ничего не делаем об этом. Выходим из церкви, тут же забываем, о чем нас учат. Поэтому у нас надмение. Я верующий, хожу в харизматическую церковь. А вы православные, вы никто, вы никакие. А я, вот значит. И поэтому ты никакой. Ты никакой. Если бы ты исполнял, мудрость была бы видна в тебе. Не надо тебе будет говорить, что ты какой-то. И это беда христиан, особенно членов этой церкви. Вы все глотаете, слушаете, но мало действий. Дабы в точности исполнять. Вот цель. Мудрость в исполнении. Мудрость – это исполнение. Иисус говорит, что человек, который слушает мое слово и не делает, уподоблю неблагоразумному человеку. Матфея, 7 глава, 17 стиха. А человек, который слушает мое слово и исполняет, уподоблю мужу благоразумному, мужу мудрому. Так что, чтобы быть мудрым, нужно слушать, приобретать и исполнять. Вот в чем заключается мудрость. Дабы в точности исполнять все, что в ней написано, тогда ты будешь успешен. Видите? Никогда ты приобретаешь только знание. Никогда ты только считаешь и не отходишь из глаз твоих. Но будешь успешен только тогда, когда поступаешь. Тогда ты будешь успешен во все пути твои и поступать благоразумно. Значит, чтобы развивать свою душу, надо знанием заниматься, приобретением знания. Чтобы этим самым вы развиваете себя, вашу душу, ваш разум. Второе, вы должны исполнять слово. Когда вы практикуете слово, то что знание, которое вы приобретаете, это не только слово Божие, а в то направление, в любое направление, где вы занимаетесь. Когда вы практикуете знание, которое вы приобретаете, на практике ваш разум становится утвержденным. Вы становитесь мудрым, потому что написано, что повторение – это мать учения. Вы становитесь мастером, когда вы делаете то, что вы учите. Если самый развитый человек, то 5% из гений своего запаса мозга использует, то обыкновенный человек использует 0,5%, 0,5% используем. Многие из нас, которые здесь, включая мы, наверное, на этом уровне. Или кто-то еще ниже. 0,5% мозга запаса всего лишь используем. Но когда мы во Христе, из-за того, что наш дух возрожден, наша душа общается с нашим духом, Дух Божий освежает, восстанавливает и дает жизнь клеткам мозговым. Так что мы не можем сойти с ума. Мы можем намного больше 5% использовать, потому что Божья жизнь оздоравливает и укрепляет нас. Что мы можем не только 5% использовать, от до 100, и мы будем еще здравы и сильными. Поэтому все двери перед нами верующими, и мы должны делать по праву 10 раз или 100 раз больше, чем любой подвиг, который неверующий достигает.
Сказал, что, я не такой умный, потому что ты не занимался. Мозг уже там сидит просто, ждет тебя. Когда мы начинаем развивать наш разум, что с нами происходит? Мы начинаем, друзья, видеть. А мудрость видит. Екклесиаст 10:2. Сердце мудрого на правую сторону, а сердце глупого на левую. Екклесиаст 2:14. 10:2 потом. Но пока что 2:14. У мудрого глаза его, голове его, а глупый ходит во тьме. А что такое тьма? Невежество, незнание. Незнание – это тьма. Если кто-то, допустим, подойдет и скажет вам, ты во тьме сидишь, вы подумаете, что он вас оскорбляет. А это будет горькая правда. Тьма – это незнание. Невежды, глупый ходит во тьме. Вы знаете, братья и сестры, когда мы верующие и не имеем необходимые знания, элементарные знания для общественной жизни, мы просто ходим во тьме, потому что нету знаний. Глупый ходит во тьме. Там, где нету знаний, это тьма. Там, где нету просвета, допустим, для мира, они все во тьме вообще-то ходят, понятно. Но мы не имеем права, особенно в том направлении, которое Бог призвал нас. Мы должны иметь весь свет, который только можно в этом. Глупый ходит, только глупый ходит во тьме. Если вы знаете свое призвание, и вы не можете отвечать на все вопросы в этом направлении, и вы не знаете, как это начинать, как это создать структуру, как зарабатывать там деньги, как стать оттуда главою в обществе и господствовать в обществе через свои знания и свой дар, вы знаете, что происходит? Тогда вы пребываете во тьме, незнании. Если еще какой-то вопрос, нехватка, потому что есть нехватка знаний, поэтому нехватка финансов, поэтому нехватка кадров, поэтому нехватка организации, потому что вы не поняли, откровение какое-то в этом направлении не пришло. Есть книги о руководстве, о лидере, о менеджменте. Они смотрят на вас, мудро смотрит на вас и говорит, ну купи меня. Но мне 10 гривен не хватает. Но кабаса надо было купить. А ты платишь по ночам, теряешь умы, денег из-за плохих работников и не мог покупать книги. Лень, в конце концов, мешает. А вы молитесь и поститесь, тратите свое время, голодаете напрасно, молитесь Богу на небе, чтобы Он пришел решил вопрос с вашими работниками. Когда он уже давно дал ответ кому-то и побудил этому человеку писать книги. 100 человек уже побудил по книги. Уже перевели, они уже здесь лежат на столе, чтобы ты просто пошел туда ногами твоими и прочитал. И не дошел, не думал, что будет. Глупый ходит во тьме. Глупый ходит в незнании. Глупый ходит в невежестве. Поэтому и мучается. Там, где страдание в вашей жизни, там, где нехватка, это потому что вы что-то не открыли себя еще. Что-то не поняли. Вы можете себе представить, что в Киеве, в этом городе, есть люди, которые мучаются от болезни, от пьянки, от наркоманов. Они не хотят, никто не хочет мучиться. Они не знают, что в этом городе церковь такая есть. Представляете, что в этом городе, Киеве, кто-то еще страдал от таких вещей. Когда эта церковь здесь кричит повсюду, идите. Люди не догадываются. Или они слышали, они думают, что все аферисты, как они. Когда тут Бог это делает, дает бесплатно вообще. Почему эти люди мучаются? Они ходят во тьме из-за незнания. Так и мы. Вы можете уже господствовать и царствовать в том направлении призвания, которое Бог вам дает, и бремя, которое Он дает вам в сердце. Но вы сидите здесь и ищете счастье. Но дар человека должен его накормить. Дар человека. Ты можешь быть миллионером, миллионер, по виду своему призванию, если ты только этим будешь заниматься. А ты здесь просто выживание. Глупый ходит во тьме. Но первая часть этого стиха, 2:13, Екклесиаст, написано, глаза мудрого в голове у него. Мудрость видит. Всякий дом устрояется мудростью. Но утверждается уже не мудростью, уже разумением. Мудрость, всякий дом строится дважды. Сначала мудростью через архитектурные чертежи,
Человек, который дом отель строит, уже увидел его. И мудростью уже видел до конца. Как кустарник. Божий кустарник. Уже все нарисовано. Потому что мудрость имеет глаза. Она еще нет, но уже видит. Начало твоего исполнения в жизни – это видеть. Понять, видеть только. Не просто тому, к чему ты призван, но видеть. Я вижу, как это делать. Я вижу, как это организовано. Многие вы имеете профессию, но вы не видите. Вот почему нужно развивать душу. Нужно развивать душу, чтобы начинать видеть. Дух – это Бог все видит. Мудрость – это видеть то, что Бог видит. Бог все уже видит. Твой дух тоже все понимает, но ты сам ничего не поймешь, пока ты не развиваешь головой. Что такое Что такое голова? Мозг, Мудрость его глаза в голове. Глаза не эти, а глаза в голове в уме его, в уме. Развивай свой ум, и ты начнешь видеть. Вот о чем речь. Развивай свой ум, и ты начнешь видеть, что делать, как это делать. Поэтому, если какой-то еще вопрос стоит, я не знаю, как это делать, я не знаю, как это решить, потому что глаза не открылись в уме. А как они откроются? Свет, знание. Глаза мудрого где? В голове его. Так что нет видения, нет понятия, картины, что делать, как делать, без разумения. Поэтому Иисус Христос мог прилагать своему миру ответ. Они дивились разуму его, там были ответы. А мы с вами забрасывали мусорник свой разум уже давно мозг. Но иначе я уже на пенсии. Какая пенсия? Разве голова перестала работать? Это уник пенсия для государства. А для тебя пенсия в Царстве Небесном, рай называется, рай. Поэтому ты можешь уйти с пенсии с той работы, которую ты просто делал ради галушки, и начинать после пенсии заниматься призванием, молитвенным служением, домашней группой, учением, каким-то, что Бог призвал, благосем, милосердием. Я не знаю. Вот здесь такой список у меня. Допустим, у людей нету цели в жизни. Люди просто бродят по городу. Нету цели. Но это же элементарно. Открыть центр в городе или консультативный офис. Название можно дать подобное. Помощь людям, чтобы находить себя в жизни. Просто центр по найти себя в жизни. Или просто найти себя в жизни консультации. Телефоны. Если вы церковь, делайте все бесплатно. Но когда вы как организация общественная, кто будет платить за аренду тогда? А за рабочих, кто будет платить? Вы думаете, только за бесплатно? Потому что мы церковь, поэтому мы делаем все бесплатно. Но вы, это профессия ваша. Это уже капитализм, коммунизм ушел. Что вы поняли? Коммунизм уже прощай, не вернется. Бесплатно, гадек, бесплатно, уже все ушел. Вот тут написано, что проблемы долгов есть в обществе. Ну это элементарно. Неужели ни до кого еще не дошло? Вот, допустим, по поводу карьеры, чтобы помочь людям находить себя в жизни. Посмотрите книги Майса Монро. Потрясающие по этому поводу. Посмотрите на мои книги, осуществляй свое призвание. Книга «Как стать руководителем». Это же для любого из нас. Книги «Найти понимание своего потенциала». Разве это не класс? Чтобы находить, помочь людям в этом состоянии. Может, Бог кому-то говорит прямо сейчас это делать. Говорят, что проблемы долгов. Найти все книги по финансам, которые здесь есть, приобретать их и поступить, если вы хотите этим заниматься. Поступить заочно или в институт какой-то, финансового института, или менеджмента. Приобрести все разумы, не только института этого, но изучать этого вопроса детально. И тут же реклама в газетах, объявления, прилагаем решение вопросов долгов. Потому что уже будет вооружен разумением. И бабушки будут приходить, у меня долг за квартира, бандиты гонят за меня, но мы это знаем, что мы имеем, что предложить им конкретно. Кроме библейских экзаменов, ты будешь еще знать мирские веколи, которые им предлагают. Ты имеешь все данные всех банков, кто что-то дает, как дает, какие там выгодные условия, заключить с ними контракты, чтобы я буду направлять к вам клиентов, а вы будете какие-то проценты, какие-то... Ну, это бизнес. И одновременно вы помогаете людям. И одновременно вы зарабатываете жизнь для Царства Божьего. И одновременно вы принимаете душу, люди каются и утверждаете Бога. Но вы знаете, какой шанс? Вы знаете, что это нет взаимопонимания в семье, я уже это говорил. Многодетные семьи, проблемы. Разве это проблема? Когда в глаза мудрый видит, все это начинается с идеей. Добрачные отношения, допустим. Добрачные отношения, это вообще элементарно.
у кого есть опыт. У всех нас есть опыт. Кто из вас может со своих и со других опытов массу примеров привести, насколько это горько и насколько это пагубно. И другие опыты людей, которые других мы знаем во Христе, и как они живут. Те книги о браке купить, изучать этот вопрос вообще. Сколько это статистиков, сколько это самое. И начинать давать консультации людям. За деньги все это. В ЗАГСе все открыть кабинет свой. Глаза мудрость видит, глаза мудрого в голове его. Поэтому Иисусу надо было развить свою голову. Это разум также. Если вы можете видеть, друзья, Бог это уважает. Мудрость видит. Если вы можете видеть в разуме своем, и еще пойти делать, если вы можете видеть, это самое главное. Но поймите, что вы не можете никогда видеть без разума. Если вы сможете видеть, вы сможете делать. Все, что может прийти вам на голову, все, что вы видите как идеи. А я мог бы такой делать. Это идея. Это значит свое. Если вы возьмете это, никто не остановит вас. Откройте Бытие со мной 11.6. Бытие 11.6. И сказал Господь: вот один народ и один у всех язык, и вот что начали они делать, и не отстанут они от того, что задумали делать. Вот что начали они делать, и не отстанут от того, что задумали. Задумали. Все информации о нашем призвании, вы знаете, оно уже у вас. Заложено в вашем духе. Но ваш разум должен залезть в дух, чтобы понять. Поэтому мы думаем. Но иногда мы можем думать, мы можем стараться думать, ничего не понял. Но когда мы читаем книги, материалы разные, материалы, примеры разные, примеры другие, примеры того, тогда доходит до нас: Дух Святой начинает свидетельствовать, ты же можешь студить, это дети. И когда вы можете задумать, если вы можете видеть в разуме своем, задумать, видеть свою цель, и видеть, как это будет, вы можете это представить себе. Я вижу. Задумали. Глаза мудрого где? Разуме. Закройте глаза, пожалуйста, все. Вы можете себе представить, что я стою здесь на сцену или нет? Не открывая глаза. Вы представляете меня, как я выгляжу сейчас? Это правда? Вы видите меня, правильно? Глаза мудрого в голове у него. Откройте глаза. Вы смотрели на меня и видели меня закрытыми глазами. Вы видели в голове своем. Мудрость — это не видеть физически деньги. Это не видеть физически место работы. Глаза мудрого в голове. Способность видеть умозрительно. Как это будет? Как это будет? Изучать. Копаться, чтобы видеть шире, еще больше. Вот о чем мы говорим. И если вы сможете видеть это в разуме, в голове, задумать, написано, что они не останут. Друзья, вот что они задумали делать. Вот что они начали делать. Они не останут от этого. Того, что они задумали делать, они не останут. Эти люди были бунтовщиками против Бога. Они задумали построить башню, которая дойдет до неба. Башня, которая была идея, которой Бог был абсолютно против. И Бог хотел остановить их. Бог хотел послать ангелов, чтобы ангелы остановили их. Но Бог понял, бесполезно послать ангелов, чтобы остановить их. Я не смогу. Они не смогут. И Бог сам потом обсуждает с Богом Отцом, Духом Святым, Иисусом и с ангелами. Говорит, что вы поймите, мы их не остановим, потому что они успели видеть. Они успели задумать его, придумать его. Они видят глаза мудрого в голове его. То, что они успели задумать, но это полбеда. И начали делать. Ты должен видеть, как это будет. Но если ты начнешь делать, даже дьявол тебя не остановит. Бесы тебя не остановят. Не тем более люди, тем более власть, тем более закон, тем более нехватка денег, тем более нехватка стресс, тем более законодательство. Если они задумали делать, и тем более если они начнут делать, то даже сам Бог, он сказал, я их не могу остановить. Что тогда Богу
Prišlo dela, чтобы остановить и принести разделение. Давайте будем смешать языки, чтобы они сами не поняли друг друга. Только так. Вот почему Бог разделил языков. Потому что Он нашел людей, которые придумали идеи, и которые видели то, что они хотели, и начали это делать. Вот эта школа мудрости, как завоевать свой мир и господствовать мудростью. Если вы видите, если вы увидели свое место, если вы увидели свое призвание, если вы увидели, каким вы будете. И, Боже мой, если вы начнете, пускай весь ад высвободится. Пускай нехватка денег будет еще усилиться 100 раз. Пускай экономика урушится. Но пускай бедствия восстанут. Пускай родители все откажутся от вас. Если вы задумали делать и начнете делать, никто и ничего не остановит вас. Дайте ему славу, дайте славу ему. Две вещи нужны, чтобы уже нельзя было остановить. Видеть, что нужно делать, как делать до конца. И действие начинать делать. И был в единстве с самим собой. Вот что они начали делать. Задумали делать. Они были в единстве. То есть не сомневаться. В единстве своим разумом. То, что ты видишь, своим сердцем, что я буду делать. Мы все в единстве. Три вещи. И никто и ничто никогда не остановит. Вы поняли меня? Вот почему Павел молится, Ефесянам, 1 глава, то место Писания, которое мы очень хорошо знаем, 17 по 20 стихи, чтобы Бог открыл глаза очи наши, просветил очи наши, потому что Он понял, если мы увидим дух мудрости и откровения, если мы увидим разуме, глаза мудрого в голове Его, пускай Бог просветил очи внутренние, сердца, очи сердца внутри. Но каким образом эти очи открываются? Через откровение, мудрость. Через разум открыто, надо, чтобы открылось. Потому что это самое главное. Если это будет, Бог знает, что 100% неуспешный. 100% мы успешные, друзья. Евангелие от Луки 8:10. Он сказал, вам дано знать тайны Царства Божия, а прочим притчах, так что они видят, не видят, и слышат, не разумеют. Нам-то дано, друзья, у нас нет объяснения, нет оправдания, не состояться. Вам дано знать тайны. Даже то, что другим не открыто и не открываются, нам будет открыто. Нам дано. Если мы только начнем поиск искать и хотим это сделать, если мы только проявим интерес, желание и начнем изучать, нам уже дано. Другие могут стараться и не получится. Они могут уже что-то все делать и не видеть. Но Дух Святой уже живет в нас. Наш Дух уже общается с Духом Святым. Наши духовные очи, духовная личность уже острате уже оживился. И теперь только нужно, чтобы наш разум схватил из нашего духа информации. А у неверующего их дух еще, спирит и так далее. И то некоторые из них успевают что-то поймать. Тем более мы только душа развить. Приобрести мудрость и все. Нам дано знать тайны. Какие тайны? На Украине тысячи бизнесов, которые еще не открыты. Кто когда-нибудь был на Западе? Западной Европе. Или Америка и так далее. На Западе, западная страна. Вы видели, сколько возможностей вы там видели? Сколько фильмов, сколько разных. Даже о чем мы не можем додуматься.
Но люди могут это не видеть. Но нам это дано видеть. Слава Богу, что Бог меня не призвал бизнесменом. Потому что вот эти все 100 список, которые здесь, можно концерн цели делать. Концерн. И по каждому из них открывать. Поэтому мне так понравилось то, что пастор из этого Польши говорит. Встаньте сюда, пожалуйста. Идите сюда. Вы знаете, что он делал? Они снимают здесь квартиру в Киеве. Он из Минска. Чтобы члены своей церкви уже приезжали, никого не беспокоили. Снимают в Киеве квартиру, чтобы приезжали время от времени. То есть одни уезжают, другие приезжают. Одни уезжают, другие приезжают. Чтобы оставаться в церкви здесь по неделю, по 2. Обменами так. И учатся. И учились. Если вы станете такими горящими, как вы можете не быть успешными? Как вы можете быть неуспешными? Обратите, пожалуйста, ваши желания к лидерам. Вы хотите, чтобы лидеры принимали, чтобы... Да, я пользуюсь, конечно, этой возможностью, и поэтому хочу обратиться ко всем лидерам служений. Вот я верю, что Господь даст нам прорваться в Беларуси. Беларусь Бог еще не забыл. И верю, что вот эта братняя страна, она действительно... Там будет возрождение, там будет пробуждение. Только здесь, вы знаете, мы делали такую маленькую ошибку, что мы молились за пробуждение, а не молились за делателей. Нужно было молиться за делателей. Поэтому вот сейчас тех, которых мы имеем, мы чувствуем, что они еще неопытные, и мы хотели бы просто, чтобы они участвовали здесь в служениях, в различных служениях, которые вот в этой церкви мы видим, и они просто процветают, участвовали. Поэтому вы просто... Откройтесь для них, дайте им возможность. Когда появится какой-то белорус, то не прогоняйте его, а просто знайте, что он ищет. Где-либо не появится, на группе прославления или в каком-то служении. Потому что верю, что Бог дает нам великие возможности. Вот и тоже обращаюсь ко всем, кто не из Киева, а слышит меня или, может, там будет слушать кассету. Мы продаем вам эту идею. Снимайте квартиру в Киеве. Снимайте квартиру в Киеве на несколько месяцев. Посылайте своих служителей. Мы с нашего бюджета церковного выдаем конкретно деньги, чтобы помочь тем людям, которым сложно оплатить это все. Поэтому мы им доплачиваем до дороги, до всего, потому что стоит приобретать мудрость. Спасибо, дорогой. Спасибо. Друзья, это стоит все. Я смотрю на этот список, который вы мне дали. Допустим, угроза, нападение, преследование. У людей есть такие вещи. Сверхъестественная безопасность. Что можно предложить людям? Очень просто. Все учения веры, которые мы учим. У меня даже проповедь такая есть, как смеяться над опустошением. И я только что заканчивал писать другую книгу. Победа в любом случае. Все эти вообще проповеди веры, которые мы имеем. Это то, что мир катастрофически голодный. Давайте им заражать им словом веры, и все. И молиться за них, и Бог уведет, пошлет ангелов своих. Они скажут, что все? Ну все. Иди к Богу, покройся в Бога. Псалом 90. Кто-то говорит, юридические вопросы. Вообще, это уже есть в миру, юридические консультации уже повсюду. То есть это то, что уже есть, не надо даже это писать. А много чего еще, чего вообще просто нет консультации. Или офисов, или никто не занимается этим. Нуждающийся в работе. То же самое. Но не просто будешь искать работу для людей, чтобы они получили зарплату, а будешь помогать людям выяснять, какую работу они сами могут начинать.
по своим дарам, по своим призваниям. Більше труда должна быть в этой церкви, где человек занимается тем, чтобы помочь каждому человеку начинать свое дело, выяснять свой дар. Через эти книги мои, дорога твоему величию, человек, которого будет использовать Бог, это одна из последних книг, человек, который будет использовать Бог, не только как проповедник, служение везде. Дух льва, для тех, которые без опасности хотят. Попробуй победить льва. Непознанная сила радости, депрессия. Иисус, которого ты не познал вообще. Ответы все у нас есть, но мир об этом не знает. И мы крутимся в своем, здесь, и не можем завоевать мир из-за этого. А что такое завоевать мир? Каждый из нас пойдет по своим названиям, призваниям, что ему открыто. Начнем открывать фирмы, и компании, и общественные организации, и консультации, и центры, и институты. Везде в миру. И по всем вопросам мира всего люди начинают приходить, и там верующие. Вот как завоюем людей к Богу. Люди же обращаются, потому что проблемы. И они не только разрешают проблемы, и мы завоеваем мир для Бога, покаяние также. Я уже говорил в прошлый раз или вчера, если у вас идеи есть, это самое главное ваше богатство. Это 50%. После идеи, что нужно делать? Надо определить для себя, что я хочу, цель. Что, допустим, я хочу помочь людям, кого молодежь. Что я хочу с ними делать? Что будет с ними? Что я хочу, чтобы вышло с ними? Это цель, задача, что я хочу. Желаемые результаты, которые я хочу. Вы описываете это все. Может быть, вы пишете 2 приложения, уже ничего нету. Тогда вы начнете понять. Значит, мне надо больше копаться в этом вопросе. Надо изучать, надо тематические темы, направления, это все, изучать, какие там проблемы подробнее, чтобы мой разум мог увеличиваться, чтобы я мог знать, какие там проблемы, и это писать. Допустим, вы раздаете старикам раздаете на пайки или так далее, хлеб и так далее. Вы не знаете, что в этом же городе есть слишком много людей, у которых есть старики дома, то есть неверующие, но им некогда заниматься ими. То есть люди, которые есть родственники, дети есть, и состоятельные дети. Состоятельные дети. И их старики, они хотят кому-то дать, чтобы смотреть за ними. И они не доверяют старики дома и так далее. А почему не превратить, иметь общественную организацию? И помимо этого, параллельно, иметь служение, но уже организация, фирма для этих, которые могут сделать рекламу, закрутить за имя вашей организации благотворительной, которые уже сделают оружие. Факты, да, статистики. Посмотрите, сколько мы уже говорим. Бесплатно, а это платно для тех, которые могут. И этим таким образом вы построите еще у себя дом, вы выкупите общежитие, вы построите, и потом вообще, это уже будет для вас работа, потому что эти старики будут переписывать для вас уже квартиры и так далее, другие будут покупаться, и у вас будущая перспектива огромная. Вы понимаете? Ну, короче, вы определяете цель, какие вы хотите выполнить, условия, это задачи. Так? Как после этого вы направляетесь поиск или путешествие познания, путешествие разумения, самообразование называется, но духом совета. Что такое дух совета? Это не просто считай все подряд. Хорошо, конечно, все знание полезное, но дух совета это тот дух, который ищет конкретно, тематически, в каком направлении вам нужно. Так, после этого всего
вы изучаете, вы уже будете знать все темы, вы разрабатываете все программы, которые вы хотите, все приложения свои. Но кроме этого, нужно потом изучать также, то есть, нужно отвечать на вопросы процесса развития и процесса формирования. Это вопрос, допустим, регистрации, юридические вопросы, поиск, выяснить все это, консультироваться с людьми, решать все бумажные дела с юристами и так далее, специалистами, побывать у тех, которые уже занимались подобными занятиями, набор и заниматься поиском кадров, вопросов кадров надо тоже решать. Но понимаете, что кроме всего прочего, нам с вами еще и повезло всем. А очень просто тем, что мы имеем Бога, мы можем молиться Богу. И Он еще и открывает возможности, которые мы вообще не могли думать. То есть, вам надо выяснить себе методика или технологии вашей, методика или технология вашей работы. То есть, как вы будете, если это институт, какая методика? Если это центр, какой-то больница, на что вы будете базировать вашей работе и так далее. Вам надо определить также направления разные, которые могут быть. После этого всего начинается заниматься вопросом материального и технического оснащения. Не покупать, а начинать заниматься вопросом. А потом покупать уже потом, если надо будет, или если арендовать, или что. Финансовая программа тоже писать и считать, вернее, сначала приобрести знания в области финансов. В области того, как я могу найти финансы, что Бог говорит о финансах, что книги говорят о финансах, как можно найти спонсора, как можно это самое. То есть читать все книги в этом направлении. А потом реклама. Все это есть первый этап работы, первая стадия работы. Это стадия плодиться. Вы помните, что согласно Бытие 1:28, плодитесь, распространяйтесь, размножайтесь и господствуйтесь. Сначала это плодиться. Это все уровни плодиться. Это самый тяжелый этап. Плодиться. После этого тут же начинает выработать другой уровень работы. О том, как распространиться. Сразу надо закладывать в себе в разуме не просто начать, а как завоевать город и страну в результате. Распространиться — это завоевание города. Вот то, что я вам говорю, это так и церковь, направление, так и мы создали церковь до сих пор. А потом страну. И третий, то есть в этом второй этап распространения входит ваша программа роста, ваше видение по поводу роста и распространения, охватывание людей, рынка и так далее. Разделение города по частям, разделение кадров по частям направлениям и так далее, и так далее. А потом в таком же направлении третий этап. Третий этап, ты знаешь, что там? Обладайте землей, господствование. Это третий этап. Как вы должны планировать уже также уже господствовать над страной. Это как мы. Я начал церковь 7 человек, а потом еще 13 человек. Но сегодня мы уже охватили конкретно город. То есть, сейчас страной, потом дальше. То есть, это так идет все. Разумение. Я не изучал бизнес или что-то подобное, нет. Просто Бог говорит, получается днем и ночью, потому что я священник в основном.
Поэтому я слово. Но я и царям, потому что священники производят царей на весь город. Мы священники и цари царствуют. Господь, мы услышали Твое слово. Я прошу и благодарю Тебя заранее, что это слово не попадет беспочвенно в каменистое место, что это слово упало в хорошую, добрую почву. Благодарю Тебя, Господь, что это слово приведет плод в 100 крат, 60 и 30 крат. В жизни каждого из нас. Мы пойдем, будем делателями. Слово. Дух мудрости и разумения будет действовать в нас. Во славу Бога нашего. И в утверждение царства Его. Во имя Иисуса Христа. И весь Божий народ сказал. Аминь. Дайте Богу.